була в Україні, то чуть-чуть дивилася, була така, не знаю чи... так думаю вона є Флорида Ялта. Це, по моєму перший блогер, який мені попався на Ютубі коли я тільки, ну, інтернетом почала пользоваться. і я ж трошки її дивилася. І, ну, я тоді не знала, де там та Флорида, що там, це таке, коротше, не знаю. Ну, Америка, да, Америка. І вона оце... Ой, и трава зеленее, и небо голубее. Ну за всю Америку прям все тут прямо и голубее и зеленее, наварязано. Вот. Думаю, поздно, короче. Сейчас мы проехали в Флориду, она не поела. Ой, сори. Действительно, тут небо голубее, но оно как-то ниже и голубее, да. Действительно, есть такой. Ну сейчас ми вже в Флориді, ми приїжджаємо і їдемо далі. Мы їдемо на Кі... Ківест. Коротше покажу. На пляжник. На Ківес. Ну да, вона была права. А, і що хочу сказати, що дорога все-таки. Ну я ж ну, перший раз в это в цих краях. Ну, ну, дорога дай дорога, дай дерева, дай дерева. короче, ничего не сравнится с Калифорнией. Я когда ездила до бачки в Калифорнию, мы... я не могла любоваться, и до сих пор я восхищаюсь. И я, наверное, какая самая больная женщина, самый больной человек, который прямо <бшь> <właśnie> <бшь> вот так восхищается. Вот эти плоские горы возвышаются, М -м -м -м. низкое небо. Оно тоже там и -то особенного цвета, но очень низкое подавиться мои клипы, ну, кто бачит, следит, ты бачу когда мы в Калифорнию едем, я всегда смонтирую такой клипчик, музычку наложу, вот это вот прям такую дорогу снимаю, чуть-чуть, конечно, я там этого фильтра положу, чтобы небо было более таким бирюзовым, мне нравится. И оно такое низкое, оно такое прямо, я не знаю, кино, то нереалистичное, вот такая картинка получается. вона она такая есть, она такая в жизни есть. Едешь по дороге и прям ну вот небо, оно низко, оно над тобою. И вот эти горы плоские. Долины, вот это у ну, Нойка Смени, вот этот дикий запад, вот эти вот фильмы. Знаете, я, я, тут ставлю кусочек, чтобы Ідемо собі, дорога та й дерева. Тут нема такого в мене. В цю сторону от, ми їдемо По Флориду. Таке, ну, дорога, дерева, ну та й все. это было более пасмурная, потому что небо было темное, а тут, конечно, повеселее, потому что небо голубое. Это вот так за дорога, вот так, древо и дорога, и все, и машины, и, ну, нема чем полюбоваться. Просто деревья и дорога. А, Калифорния восхищала. Ну, тут, а, и шо ж я хочу сказать, что да, за Флорида Ялта все-таки была права. А, вот, что хотела сказать. И он же тут жив. Тут у него дочка родилась. Он тут жив в этих родях Они долго тут жили. Наверное, лет 10. А он когда заехал сюда и прямо сплакнул, говорит, говорит, я, наверное, сюда вернусь жить. Ну, это, это временная, временная всплеск эмоций, так скажем. Мне Джорджия нравится. и Флорида хочу а нет ну правда, жарко, да тут и вот то что на побережье если будет жить то у те ураганы постоянно вот, хаты сносят ну их нахрен правильно не ну не на побережье а где-то внутри Флориды жить возможно ничего вот, Чтобы чтоб до океана можно было ездить сейчас будут спрашивать, это а Денчик. Денчик с самыми прекрасными женщинами, самыми прекрасными женщинами в садике, в садик стола Садик с ночевкой. У него там няньки, ну нянчить. Поживе пока мы с ними. Он любит уже их. Этих женщин он любит. Продаю им привет. Чи Флорида да ял, то не прихвало. В натурі ні поглуб'є. Винуває, їдай по газам, хто б жов не казав. Забув, розривається біла полоса. Я тут, А гади поки там, сідай, по ката. Ніхто вже нас <клес> не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутить свою музику. Ведь я на спортивном сегодня дни в пиджаку, бас бас на низу, вам шум подвезу и уже копы мы